зачем мне? Называется стоп. Как если
Судья, стоп.
Как так можно бить, а? Лыков феерический топ-спин провел. Никто не ожидал от него такого, честно говоря. А в защите вот слабоват в защите. Сейчас я уже сделаю выбор. Это был все полноценный раз. Куда ты играешь в стол?
Гражданин, ну что ж ты делаешь? Садись.